Приветствую, с вами программа «Отражение», я Оксана Пилькина. И представляю наших сегодняшних гостей. Это Иржи Стейскал, режиссер, и Юрий Чумак, региональный координатор фестиваля «Доку Дэйс правозащитник. Добрый вечер. Я вас рада видеть в этой студии. Сегодня мы с вами поговорим о конкретно об одном фильме, да, о фильме «Яма» в вашем фильме, который получил на фестивале приз зрительских симпатий. Ну и в целом мы подведем итоги фестиваля. Я думаю, прежде чем мы будем говорить о вашем фильме, все-таки, Юрий, об итогах фестиваля. Вот чем он отличался от фестивалей тех лет? Я хочу маленьким нюансом уточнить. Фестиваль в данном случае выступает как революция, которая имеет начало, но пока далеко не имеет конца. Дело в том, что фестиваль проходил в марте, это 12-й был международный фестиваль документального кино правов человека до Он проходил как стандартный фестиваль с жюри, с призом зрительских симпатий, который фильм «Яма» как раз и получил, с номинантами, с лауреатами, с представлениями фильмов, с аншлагами в Киеве. Творилось, честно говоря, даже будучи региональным координатором фестиваля, не на все фильмы смог попасть, потому что очень большое количество людей было, которые желали эти фильмы посмотреть, и иногда залы просто не вмещали всех желающих. Но, учитывая, что у нас далеко не все население страны живет в городе Киеве, Традиционно в октябре-декабре этот фестиваль, как путешествующий, отбирает лучшие фильмы из фестивальной программы и идет в города и весе нашей необъятной Родины и демонстрирует фильмы в малых аудиториях. Фильмы-фестивали это путешествующий фестиваль. Поэтому, если говорить об итогах фестиваля, ну, то будем фестиваль, итогах был, да, фестиваль был э, в марте, а как путешествующий фестиваль он еще в самом разгаре. Прошли кинопоказы в кинотеатре 8,5. Это были именно показы для публики, скажем, которая имеет э, возможность и время посетить кинотеатр, э, прошли в, достаточно хорошо, прошли, учитывая, что место еще не намоленное. Раньше мы всегда в Америке показывали в этом году это был новый кинотеатр для, э, скажем так, артхаусного зрителя, который ищет именно такого рода фильмы. И сейчас мы стали заниматься тем, чем мы традиционно занимаемся: мы показываем фильмы в малых аудиториях, мы их показываем в клубах, мы их показываем в библиотеках, мы их показываем э, для милиционеров для сотрудников пенитенциарной системы и для осужденных. Мы их показываем для военнослужащих. Вот сегодня состоялся показ. Фильм «Яма» состоялся в региональном институте Академии управления при президенте Украины. Состоялся показ сегодня другого фильма в областном центре социальной службы для семьи детей и молодежи. И мы эти фильмы будем показывать вплоть до декабря месяца. То есть а мы, будучи правозащитниками, мы не можем нарушать авторские права. Авторские права на данные фильмы имеются до декабря месяца. Мы собирались начать этот кинопоказ еще в октябре. Но учитывая, что были выборы, мы сознательно от этого ушли, чтобы фестиваль, два основных постулата фестиваля, два основных принципа, он не коммерческий и не политический. Поэтому мы сознательно не стали показывать фильмы во время избирательной кампании, чтобы никто на этом не попытался пиариться. Выборы прошли, и мы 30 октября открывали э, материнный путешествующий фестиваль 8.5 фильмом козел за голос, посвященным подкупу на выборах президента кенийской школы. К сожалению, как в том числе и член комитета избирателей Украины, могу констатировать факт, что выборы в Харьковской области в этом году тоже не обошлись без подкупа избирателей. Но не буду многословен. Да, я думаю, что иржа есть что рассказать о блестящем фильме. Да, фильм «Яма», он немного, немного о чиновниках, да, а их немного о их произволе. Вот первый вопрос все-таки, как сегодня воспринимали ваш фильм будущие управленцы, то есть люди которые в будущем должны быть теми же чиновниками и нынешние чиновники. Какую реакцию вы заметили? Да, я был очень рад, потому что для режиссера самое важное, чтобы по фильму люди думали и разговаривали. Если бы им было, как сказать, как пофиг или просто все равно, зачем делать фильмы и, и еще там. И здесь э, было, было общее, общение, для этого было очень-очень Интересно, потому что здесь были люди, которые бы поддерживали эту семью, люди, которые думали, что так нельзя жить, и потом люди, которые бы намагались решить эту ситуацию. Так я был очень рад, что там была очень живая дискуссия. То есть было очень много вопросов к вам, как к режиссеру. А были ли какие-то чиновники, которые там сказали, да, ну, я буду защищать эту семью, отстаивать их права, либо они все-таки встали на сторону тех, кто пытается выселить эту семью? A uh, nie, ale interesné bolo, kvôli prešiel film, tak uh, tam bola taká jedna dúmka, ona skázala, vod to je naša sosna. No, v princípe to nie naša sosna. A všetci ľudia počali sa smiať. Nikakda ešte to nevidel, pretože všetci ľudia dúmali, что со стороны государства или со стороны просто строительных компаний, потому что это их работа. Mm -hmm. И это было интересно. Но, конечно, были люди, которые бы поддерживали эту, эту женщину, потому что ее вид на, на свет есть очень позитивный, как она живет там. Mm -hmm. Почему вы выбрали именно эту тематику? Как вы нашли эту семью, вот семью Натальи Юрченко? Ну, я приехал в до, в Украину в первый раз в 2004 году, и после этого я вернулся каждый, каждый год, можно, может так быть. И искал для себя тоже историю, которая мне понравилась и интересовала. И нашел здесь, потому что я всегда занимался, если я лучше жить в частном доме или в высотках, да? потому что я всю свою жизнь жил в, в квартире. No a tu uh, zostalo sa, že tam bolo silo a zostalo sa len jeden časný dom a v okruh neho postavili vysotky. A mne bolo zaujímavé, ako to môže byť, ako to tam žije. Tak ja prišiel v Kýf a poznal som sa s Natášou. I posle toho ja pochopil, že ona je veľmi silný geroj, ja, dla, geroj dla filmu. Вот вы снимали несколько лет, да, но тем не менее фильм он получился короткометражный, правильно? То есть он не растянут во времени, но вот как бы в коротком жанре вы сконцентрировались все. Этот фильм уже там поставлена точка, либо будет, может быть, продолжение какое-то. Вы будете следить за судьбой этой семьи? А, нет, я сделал короткометражку только в году 2010. После первого, первый раз, который mm -hmm. я снимал, так я сделал короткометражку, потому что мне было надо искать продюсеры для этого фильма. Mm -hmm. И я послал его на фестиваль. Он, он выиграл много цен вокруг в Европе и в Америке его тоже показывали. I posle toho ja namáhal se, že by, s tým zdělat už plnometrážný film, nada bylo uh, iskat děnky, že by mohli ešte přichodit tri raza. No i posle, toho dostali uh, budžet z, i z kinematografie Český Český. Угу. Как вас воспри... воспринимали герои фильма? Вот эта семья, вы стали близки, но я Конечно, я думаю, что мы остались с друзей после этого, потому что пять лет пять лет, и э, каждый раз, когда я приезжаю в, в, в Киев, так я к ним приду как в, в гости. А вот, Юрий, вы как правозащитник, да, он, такие фильмы должны быть вам вообще особенно близки, потому что, ну, такие ситуации, да, когда люди, люди оказываются заложниками определенной ситуации, они же не только в Киеве, да, в Поздняках. там, и такие же застройки по всей Украине, вот... Я хочу сказать, что мне... Я почему я стал партнером этого фестиваля, координатором по Харьковской области, одним из координаторов. У нас несколько организаций являются его вот с организаторами на Харьковщине. Потому что мне очень близко тема фестиваля. Я всегда говорю о том, что символом фестиваля является силуэт мужчины, поднимающего штангу вверх. И его слоган фестиваля еще дня», то есть «Побеждай каждый день». Этот э, фильм и подбираются таким образом. Это не методический фильм, не, не дидактический. То есть если кто-то, вот мы идем в разную аудиторию, если кто-то ожидает, что мы там принесем фильм, в котором будет четко рассказано, что вот в таком-то случае поступайте так, так, -то, так, так, пишите жалобу по такому адресу а в таком-то случае переходите там дорогу на зеленую свет на красном суть таких фильмов нет эти фильмы скорее не э, четко там о правах человека, это фильмы о человеке о человеческой борьбе вот человек где-то поднимает штангу рывком то есть э, поднимается над э, проблемами которые нас всегда и везде окружают и кто-то как в песне цоя всем кто ложится спать спокойного сна кто-то засыпает и живет в постоянном сне, а кто-то борется, кто-то э, пытается. Далеко не все фильмы заканчиваются хиппи-эндом, но практически все фильмы э, фестиваля посвящены судьбе тех людей, которые стараются чего-то в этой жизни достичь. Я показывал этот фильм уже в нескольких аудиториях, по-разному люди воспринимают. Вот э, те, кто вышел, скажем так, из Советского Союза и в своей вот этой патриархальной, Скажем так, психологии э, остался, они говорят, что это фильм про Куркулей. Ничего себе, живут в центре ну, можно сказать, в центре микрорайона Киевского, им там предлагали нормальные деньги, они не хотят, они, они чего-то там больше права качают. А многие-многие, кто этот фильм посмотрел, они говорят: извините, мы сейчас э, Строим общество не тоталитарное. И Конституция наша говорит, ох, конечно, что она часто не выполняется, но третья статья Конституции говорит, что смыслом содержания деятельности государства являются э, законные права, интересы граждан. Поэтому э, интересы граждан в первую очередь, если эти граждане хотят жить, вот и им удобно жить в частном доме, если э, их такой уклад жизни устраивает, если они там, платят налоги, работают, не проявляют себя никаких там асоциальных. Э, действиях и так далее. Почему государство, как машина, должна подламывать под себя таких людей? И э, в принципе, я считаю, что здорово, что чешский, журнали... чешский журналист и режиссер, потому что в какой-то мере он тоже журналист, потому что он несет информацию в массы, э, обратил внимание на такого рода явления. У нас очень часто в, нашем... в нашей стране нарушаются права человека. И э, мы, ну, собственно говоря, когда показываем эти фильмы, мы хотим людям показать, что нет ситуации без выходных. Нужно свои права отстаивать. У нас есть видео, я предлагаю немножко посмотреть э, об этом фильме, чтобы наш угу. зритель немножко понимал, о чем же все-таки этот фильм. Витал с твоим рукам. Ты принес морковку. Сейчас еще. Можете их пока телевизор посмотреть. Телевизор? Может, он будет веселее. Котик. Сейчас Катерину попытаемся такой. Михалочка, какой телевизор? И <связывается> как? Ну вставай! Ты лами ну, вчера не родилась. Зараз через суди вибити в Київ дозвіл на приватизацію цих залишившихся 50 соток на всіх членів родини. Там на частині проти мене були кинуті будівельні сили, Ось здесь була міліція постоянно з тієї сторони була міліція, а бігаю внизу одна я. И вот это таким образом они подошли так близко. Это даже не дом, это мусор. Вы живете вообще в этом доме или там вот бомжи смотрят за вашими свиньями? Ну вы знаете, я бы хотел жить отдельно, получить от такого квартиру в Киеве, жить отдельно с Дашей вдвоем. Она хочет уехать за границу, но не дай бог, мы ее не отпускаем. То есть я не буду здесь оставаться всю свою жизнь. Украина. Средь до рих Через сердце твоего сына Я кладу тоби Би до -ни. Ну вот, а, ведь много же таких застроек есть, да, и в Украине, и вы говорили, что и в Чехии такие есть. Но вы выбрали именно Наташу. Вот, она как образец героизма или самоотверженности, человек, который готов бороться, и, или что-то в ней еще есть такое. Ну, no, конечно, она бороться, а бороться в, в позитивном смысле. То есть, самое главное, для героя для фильма. Я не хотел просто, чтобы человек после того думал, если есть какой смысл жизни, а почему здесь быть. Я просто mm -hmm. хотела, что, что в любом случае может быть тоже, что мы можете позитивно думать над всем, что есть. Все-таки Наталья была выбрана и в частности, и за оптимизм, и за Конечно. позитивное настроение к жизни. То есть вы хотели это еще и передать зрителям, что не в любой ситуации не нужно отчаиваться, Конечно, бороться. Да. А, вот и фильм получился таким. Он достаточно, хотя и трудная тема, но фильм легкий, оптимистичный, и, видимо, поэтому при зрительских симпатиях достался. Да? Я бы не сказал, что он прям легкий. Нет, но я имею в виду, что он не мрачный. Однозначно, он светлый, он добрый. Легких, прям в прямом смысле этого слова, фильмов в фестивале как таковых нету. То есть это я всегда об этом говорю. Вот мой коллега Игорь Кофман всегда говорит, я вам не желаю приятного просмотра, потому что это фильмы не для пива и попкорна. Во время этих фильмов невозможно там расслабиться и получить удовольствие. Это фильмы для того, чтобы постоянно работали мозги, работала душа, работало сердце. И э, они доставляют задуматься. Я всегда говорю, что фильмы для думающих людей. И, и когда мне, ну, я очень, очень часто повторяю, это, и сейчас это скажу, что э, не ходите смотреть наши фильмы, если вы не хотите заставлять свои мозги думать. Вот, вот не ходите, лучше, лучше останьтесь дома. Эти фильмы показывают, мы никогда не стали задачу огромного охвата аудитории, да, то есть загнать всех бюджетников на стадион «Металлисты» и показать сразу там десяткам тысяч людей. Нет, мы показываем в малых аудиториях, но мы приглашаем тех людей, у которых душа и мозги не спят, чтобы они могли посмотреть, подумать, обговорить. Как правило, кинопоказами они не заканчиваются. То есть мы всегда обсуждаем. Каждый в этом фильме — это искусство. Эти фильмы — это здесь права человека и киноискусство как две равных составляющих. И вот предметом киноискусства режиссер видит какие-то свои составляющие. Да, вот как в картинах в, у, у художников. Также и здесь каждый зритель видит что-то свое, каждый находит э, что-то близкое его сердцу. И, и э, фильм, фильм, действительно он... Не так уж прям легко. Там есть моменты, которые достаточно... Ну, эти люди пережили много, я не буду пересказывать фильм, иначе нет смысла будет его смотреть. Но там их и поджигали, и с другими трудностями они сталкивались. И судебная система отнюдь не идет навстречу простым гражданам, как правило. То есть им бороться приходится и, и преодолевать большие сложности. Но вот то, о чем сказал Иржи, позитивный настрой оптимист, то есть у нас же многие люди пытаются бороться, да, вот я работаю в общественных организациях в правозащитных, часто приходят люди, но приходят так вот, вы знаете, мы, вот у нас проблема есть, но так, чтобы мы нигде не писали, так, чтобы мы нигде не подписывались, так, чтобы мы нигде не, вы, не высвечивались, а вы за нас там поборитесь и за нас сделайте так, чтобы все было хорошо. Или только начинают бороться, там первый какой-то, с первой трудностью столкнуть, да черт с ним, да, я себя знал, что столько проблем, я бы лучше не вляпывался, да тут платить за судебный иск нужно, да тут ходить в суд, да тут какие-то жалобы писать, то есть люди э, не привыкли бороться, не привыкли встречать какие-то, я не говорю обо всех, но довольно-таки большое количество людей именно таким образом. То есть вот они вот привыкли, если там, у нас почему в свое время провалились там, наверное, реформы во время Ющенко? Потому что избрали президента и остались дома спать, ожидая, когда он... Как мессия ну, наверное, там придет, всем придет, счастье. мама небесная насыпет, все, все реформы проведет, все сделает. А нужно было ежедневно, кропотливым трудом, дергая власть, потому что любая власть хочет властвовать и в свое удовольствие, а не на пользу людей. И нужно было все время власть эту дергать, начиная от местных советов и заканчивая президентами и так далее. Поэтому э, я еще раз говорю, те, кто не хочет думать, ни в коем случае не приходите смотреть наши фильмы. Вам там делать нечего. Я еще раз про то это скажу. Сегодня был такой вопрос. А мне что что нам надо думать после этого фильма? Какое, что, какая, что, что делать сейчас? Я не для этого, чтобы сказал. Для мне ответ есть, что люди начали начали сделать дискуссию. То есть ну, да. все. Все-таки возникают такие вопросы, может быть, придут к осознанию. Но там же есть еще одна, как бы я не знаю, отражено это в фильме или нет, но вот э, кроме, скажем так, уничтожения собственного дома Наталья же переживает из-за уничтожения озер, то есть окружающей природы. Я знаю, что вы, кроме съемок этого фильма, о судьбе Натальи также фотографировали, э, как вот строительный мусор сбрасывается в озера. Вот немножко расскажите об этом проекте. У вас еще был фотопроект. Uh, вот это не был мой проект. А, это был ну проект, это был проект, и... в который я... в вас попросили фотографии да, передать. <coughs> Нет, это был э, человек-архитектор, который с снимал, э, как э, застраиваться область uh -huh. э, Поздняки, И он, он просто сделал фотографии для того, как было, и, и что там было, и как сейчас. Uh -huh. А это очень жаль, что все озера, которые там были, где могло кататься, просто, где люди могли нормально прожить или погулять, все застроили и вокруг этого уже только дамы, дамы и, и машины. Uh -huh. И, например, вот эта яма для меня есть символ этого, что бы могло быть и уже нету, потому что людей это, это есть только спальный район, где не можно, невозможно ничего сделать после после работы вы приезжаете и, и, и что там? Ну, Тем, кто ложится ну, спать спокойно да, вас да. Да. Ну, То есть как бы вот Наталья остается последним островком истории, да, вот как там было до этих новостроек? В какой-то мере тема урбанизации, тема того, что мы уходим, скажем так, вверх в этажности, но отходим от, от природы, при этом зачастую, зачастую наплевав на экологию и на все остальное, она тоже очень четко прослеживается в этом фильме, потому что человек, он существо социальное, живет в природе, и если мы вокруг все превратим в каменные джунгли, то в этих джунглях очень легко будет потеряться. Поэтому, возможно, об этом много говорят, и сейчас правозащитники уже не первый год в стране, кстати, борются за то, чтобы генеральные планы э, публиковались, и чтобы общественность имела право э, влиять на принятие решения о том, где и что строить, потому что, по большому счету, когда строятся дома, э, нужно думать о том, чтобы оставались и зеленые, и легкие. Вы все знаете ситуацию с нашим да. лесопарком, э, парком Горького. Э, когда строятся дома, нужно продумать так, чтобы была какая-то инфраструктура, где люди могли бы не только спать, но где бы можно было и, и, и прогуляться, и подышать свежим воздухом, где бы можно было э, каким-то образом свой досуг провести и так далее. И э, это очень тесно переплетено с тематикой доступа к информации. То есть, если люди будут знать информацию о том, э, что планируют делать власти и будут иметь возможность повлиять на власти, то, наверное, такого беспредела не будет. Не будет у нас... Э, ведь есть масса э, нормативов, и очень часто эти нормативы нарушаются, когда там во дворе, где место еле песочницы э, помещалось, берут песочницу сносят и выстраивают многоэтажку, когда да. по, по всем нормам даже логики человеческой это делать нельзя, потому что, когда ее строят, начинаются трещины в домах близлежащих. А, кстати, вот видели ли, ну, известно ли вам, что ваш фильм посмотрели жители многоэтажек, вот этих поздняков? вот какова их реакция на этот фильм? Да, мы сделали один показ в Святой Ямне сами и э, призвали людей, которые живут в этих высотках. Там была очень интересная дискуссия после этого фильма, потому что были люди, которые очень играли, что когда вы уберете своих свиней и покрашиваете это место. И потом были людей, которые сказали, нам очень нравится здесь гулять, а они сказали, ну, нам тоже нравится гулять здесь. А а зачем здесь такой, такой мусор? Ну, а вот и люди сказали, ну, приходите им помочь, потому что у них много работы. Так если вам тоже нравится, что здесь такая яма, так можно, надо приходить и помочь им сделать это место для нас всех красивым. То есть все-таки и мнение жителей многоэтажек тоже разделились, возникла дискуссия. Но вот отношения этих жителей многоэтажек и этой семьи, они как-то изменились со временем? Или они все равно продолжают какими-то напряженными или не знаете они перед тем никогда не заходили в эту яму Это было для меня я не, не понимал почему потому что там есть э, все что сделать с детьми там приходили только посмотрели ушли но я просто этим проектом хотел сделать чтобы люди начали какой-то диалог потому что э, они только смотрят со своих высоток э, на эту яму Например, когда там в этой ситуации есть очень очень сложная ситуация, никто там не приходил и им не, не помог в, в этой ситуации. Просто люди mm -hmm. смотрели и э, ждали, что будет. Дальнейшая судьба вот лично вас как режиссера интересует, Наталья, э, еще раз. Э, на, ну вот этой семьи. А вот дальнейшая судьба, вы будете за ней как-то следить, вот, ну, там созваниваться? Конечно, Но люди уже меня спрашивали, если будет вторая серия. А mm -hmm. я уже продумал про это. И, конечно, каждый раз, когда вернутся в Киев, так я, я к ним при, прихожу как в гости. Ну, они как-то вот что-то меняется, либо пока государство им никак не помогает. никак да. И они уже сделали ремонт, так сейчас уже это место выглядит красивым. И... А, как сказать... А... Ну, то есть оно не так напрягает. <laughs> окружающие... На сегодняшний день просто ситуация им помогает, потому что... Государства есть второй сейчас в Украине вообще есть вторых питаний что, что сейчас делать, а для них это это э, лучше, потому что никто не заниматься строительными э, проектами mm -hmm. сейчас. Ну вот э, фильмы об Украине, вот вы же показывали этот фильм Яма, да, не только в Украине и в других странах фильмы об Украине, они как-то настороженно воспринимаются, либо они с восторгом идут. Вот... Э, такі українські фільми як мир воспринимає. Ну no, ніхто не думав, що це нормальна Україна, тому що ä, там жінка живе з двома чоловіками під однією кришею, за кожному понятно, що це унікальна родина. Да? Но, конечно, если можете тоже так смотреть, это, это семя, которая живет в Украине, да? так mm -hmm. они тоже, они представители Украины и их ситуация есть нормальная на Украине, потому что можете найти таких ситуаций в каждом большом mm -hmm. городу. Так что я думаю, что C Украина есть, конечно, в этом фильме. Ваши комментарии о фильме. Отличное восприятие. Вот лично не правозащитника Юрия Джимага, а человека. Меня, я откровенно скажу, у меня был э, такой момент, когда я смотрел этот фильм. Э, фильм, когда ты в него погружаешься, повторюсь, когда не, не, не отвлекают какие-то соседи рядом говорящие и живущие когда ты весь в этом фильме, он поглощает тебя. И вот у меня самого был какой-то момент, атмосфера фильма, обсуждение его, там же регулярно их критикуют, и на телевидении они там приходили со своей проблемой. И, собственно говоря, у меня какой-то момент появилась тоже мы думают, ну ведь они себя ведут как куркули, да, какая-то частная, частная собственность, частная своя, причем они там не на все собственность, у них же земля не узаконена. то есть они свои интересы ставят превыше интересов окружающих. А потом я сказал себе «стоп». Потому что, извините, я уже не могу себя отделить. Вы как человек, а не как правозащитник. А я правозащитник. Это у меня сознание уже такое. У меня правозащитное сознание. И я стал думать о чем? О том, что, э, в моем понимании, философия прав человека построена на защите слабого. На защите э, единицы. Это тоталитарная идеология построена. все Большинство все, а э, меньшинство должно подчиняться большинству. И если меньшинство не подчиняется, то большинство может с этим меньшинством сделать все, что угодно. Так было в фашистской Германии, так было в Советском Союзе, так было в других авторитарных, тоталитарных странах. А система прав человека стоит как раз на том, что защити слабого. Защити людей с инвалидностью, защити людей, ведь э, больных, защити там... Ромов, меньшей... защитить переселенцев, защитить представителей национальных и так защитить далее. Сам. Защитить их. У этих людей есть проблемы. У них есть свои взяты на жизнь. Нужно, чтобы государство, государство в лице системы, в лице местное самоуправление в Киеве, это не совсем государство, но там тоже Киевское, у них там переплетается местное самоуправление с, с э, государственной властью на местном уровне, с администрацией. Они должны придумать, продумать такую систему, чтобы в Киеве было место и тем, кто хочет жить в каменных джунглях. И тем, кто хочет сохранить свой уклад, потому что их деятельность тоже приносит пользу. Они выращивают продукты, в принципе, экологически чистые. Они, ну, они привыкли так жить. И нужно думать так, чтобы и большинство интереса было, были удовлетворены, но не в ущерб тем, кто является меньшинством. Поэтому я считаю, ведь кто такие куркули? Куркули – это сильные крестьяне, которые были на заре Советского Союза mm -hmm. после, после политики НЭПа, который обдурил крестьян каким-то образом примирил их с советской властью. А потом их э, под корень извели. То есть кого-то в Сибирь отправили, кого-то вообще уничтожили. А ведь это были самые сильные, которые могли своим трудом зарабатывать, не ожидая ничего там от государства. Поэтому вот это э, ментальность. Эти люди ничего не просят у государства. Они сами работают. Может нам покажется их работа там не сильно производительной. Может еще что-то. Но опять-таки здесь должны быть механизмы. Должны создаваться какие-то системы там, льготного кредитования или еще что-то. Э, я всегда говорю, что если есть проблемы Виновата государство, потому что оно наделено властью, полномочиями, бюджетами, финансированием. И эти деньги должны уходить не, не на то, чтобы поделись бумажки, а на то, чтобы людям становилось хотя бы чуть-чуть лучше жить. Поэтому э, через этот фильм я сам переварил внутри себя, у меня произошла такая тоже мыслительная работа. Я считаю, что э, не во всем там, может быть, можно с этими людьми согласиться, но э, отстаивать их права... Они правильно делают, что они отстаивают свои права. Ну что ж, я вам благодарю за участие в программе. Да, и... я, я, сегодня была одна женщина, которая сказала, так нельзя жить. А кто мы, кто можем сказать, как можно жить, как не можно жить? Они, они спрашивали, как это, это место бы не было можно в европейских странах. А я ей сказал, что в европейских странах мы бы очень намагались, чтобы ни одна страна не потеряла ничего. Я благодарю вас за участие в программе. Еще раз поздравляю, все-таки из 38 фильмов, которые были показаны в фестивале, именно ваш получил приз зрительских симпатий, а именно он лег до души у всех зрителей. А я еще раз напомню нашим зрителям, что сегодня гостями программы были Иржи Стейскал, режиссер, и Юрий Чумак, региональный координатор фестиваля Доку Дейс Юэй, правозащитник. Я вас благодарю за участие в программе. Всего доброго, до свидания. Всего доброго, спасибо.